Россия была обвинена Западом и Соединенными Штатами Америки в связи с событиями в Украине. Было предложено ряд неприемлемых для России шагов в противном случае, каких предупредил Запад, санкций. Российская Федерация, долго не размышляя, приняла решение об ответе на эти санкции. Естественно, ответ был асимметричным, и Россия ввела эмбарго, запрет на ввоз на территорию Российской Федерации, на рынок Российской Федерации определенных товаров с отдельных стран, которые ввели, в свою очередь, которые ввели раньше против Российской Федерации соответствующие санкции. За день до принятия правительством решения президент Российской Федерации Путин позвонил мне и проинформировал о том, что они вводят подобные санкции. Разговор был долгим, и для меня это, конечно, было неожиданно, но тем не менее я сказал президенту, что это право Российской Федерации решать, что ввозить, что не ввозить и так далее. Хотя наши договоренности в рамках таможенного союза Казахстана, России и Беларуси требуют предупреждения заранее подобных санкций, более того, согласования подобных шагов. Но и мы, и Казахстан не стали перечить Российской Федерации. Но я предупредил президента России, мы выполним свои обязательства по недопущению санкционных товаров на территорию Российской Федерации с определенных стран, что мы свято исполняли. Но я также предупредил президента о том, что белорусские предприятия, которые заключили контракты и будут заключать контракты с западными партнерами по поставкам западных товаров на территорию Беларуси, продолжат исполнять эти договоренности. То есть мы не присоединяемся к санкциям Российской Федерации, а это и не требовала Россия. Но мы работаем в обычном ключе. И если мы, к примеру, мясо, молоко, овощи, фрукты, рыбу и так далее завозили и перерабатывали на территории Беларуси, а затем торговали этим продуктом на евразийском пространстве, в том числе и таможенного союза, мы так и будем работать. На что президент мне сказал, это ваше право. Речь не об этом. Речь шла о том, чтобы мы своей таможней и пограничными войсками, другими службами, находящимися на границе, западной границе Беларуси, России, Казахстана, таможенной границы, не допустили прямых поставок в Российскую Федерацию запрещенных товаров. Только об этом шла речь. Никакой речи о недопущении транзита через Беларусь, Россию, Казахстан, Монголию, Китай и так далее речь не шла. Мы не можем сегодня ввести, даже если бы нам захотелось, больше мяса и молока, чем мы ввозим с Запада для переработки, потому что у нас нет для этого лишних мощностей. Контрабандных товаров от своих партнеров по таможенному союзу мы в Беларуси получаем значительно больше. Турецких, китайских товаров, не обязательно продовольственных. Продовольственные не могут конкурировать в Беларуси с нашими товарами. Продовольственные товары. Непродовольственных товаров туча. И мы не предъявляем никогда Российской Федерации претензий, в том числе и Казахстану. Но, тем не менее, Россия повела себя неприлично, запретив многим предприятиям поставку продовольственных товаров на территории России. Возникает вопрос, почему это произошло? Разного рода жулье, которое вертится в России, сегодня хочет нагреть руки на российском рынке за счет взвинчивания цен. Поставка белорусских товаров значительно сдерживает рост цен в Российской Федерации. А естественно, кому это не на руку, мы знаем.
Но это их проблема. Вопрос состоит в том, что Россия пошла на нарушение всех наших договоренностей, которые мы достигли в таможенном союзе. Да, можно это объяснять некими вопросами безопасности, терроризма и так далее. Можно придумать все и пришить ярлыки. Нашу продукцию в России, Казахстане, в СНГ и в других странах прекрасно знают, покупают, да и мы питаемся этими продуктами. Более того, все лучшее, чтобы не было претензий, мы поставляем на внешние рынки, прежде всего в Российскую Федерацию. И в этом плане я отметаю всякие претензии к качеству белорусской продукции. Но я не исключаю того, что и у нас есть определенные проблемы, о которых мне сегодня ответственные лица Минсельхозпрода и вице-премьер, и премьер доложат. Это не значит, что мы должны самоуспокоиться и почивать на лаврах. У нас, мол, ведь все хорошо. Но если поставить вопрос о том, какие же все-таки товары безопаснее, белорусские или российские, но это вызовет просто смех не только в Беларуси, но и у любого россиянина. Потому что в Российской Федерации, пусть на меня не обижаются, на полвека отстали от Беларуси в плане безопасности товаров. Мы сохранили советские ГОСТы, и любой россиянин, который пользуется в семье, семьи которых пользуются нашими товарами и продовольственными, и непродовольственными, скажет прямо в пользу белорусских товаров. Об этом свидетельствуют наши ярмарки и выставки, которые мы проводим в Российской Федерации, завозя туда тысячи тонн продукции. Для продажи это хватает на 3-4 часа. Люди голосуют рублем. Спрашивается, зачем тогда в этой ситуации нагнетать обстановку и создавать проблемы? Зачем? Мы ведь до эмбарго в начале года договорились, что мы будем в Россию поставлять столько тысяч тонн мяса, 3 миллиона с лишним, с половиной, наверное, примерно тонн молока, рыбы там и так далее. Мы договорились это в начале прошлого года, до всяких эмбарго. И на сегодняшний день мы недопоставили конец года этой продукции в договоренных объемах. Чего нас упрекают, что мы там увеличили что-то, привезли откуда-то. Мы договорились и имеем еще по 10-15%, начиная от молочных, мясных, заканчивая рыбой, возможность поставки на российский рынок товаров. Какие могут быть упреки, что мы тут увеличили что-то и поставляем сверх нормы, демпингуя, сбивая цены в Российской Федерации? Не может быть претензий. Мое возмущение вызвало не только поведение России, но и бесхребетность нашего правительства, которое в очередной раз выводит проблемы, дохлые проблемы на президента Михаила Владимировича. И господин Русый, это единственный человек, которому поручал обеспечить контроль за ценообразованием и продажей продовольственных товаров. И вы за это сегодня мне ответите. Вы меня убеждали в том, что проблем нет. Вы с этим Данквертом обо всем договорились. Где эти договоренности? Исходя из этого, неделю назад примерно, мною были даны конкретные поручения правительству оперативно выработать действенные меры по урегулированию ситуации, снятию запретов и ограничений на поставку в России и транзит по ее территории. Также был вопрос поставлен о противодействии подобной политике со стороны Российской Федерации. Конкретным лицам я позвонил лично и поставил им задачу. Я хочу сегодня услышать, как выполнено мое поручение. Но нерасторопность и пассивность со стороны наших министерств, руководителей предприятий, губернаторов и правительства меня просто поражают. Чего ждали 3 месяца? Почему сразу не предложили нашим партнерам детально разобраться по сути проблем? Почему не снимали оперативно эти вопросы?
В своих докладах сегодня вы бойко отмечаете отметаете все обвинения в свой адрес. Ну а где ваш запал за столом переговоров? Сегодня от присутствующих должностных лиц, непосредственно отвечающих за положение дел в этой сфере, хочу услышать ответы на следующие вопросы. Первое. Когда начнутся поставки на российский рынок товаров 23 белорусских предприятий, попавших под ограничения? Второе. Как Беларусь будет обеспечить свои международные обязательства по транзиту товаров? Правительству ставилась задача занять высвобождающиеся товарные ниши. Что сделано в этом направлении? Целая куча вопросов, на которые я хочу сегодня получить конкретные ответы. Если Россия не хочет, чтобы какие-то товары шли через нее транзитом Казахстан, Узбекистан, Китай, Монголию, Турцию и другие страны, пусть она занимается запретом этого транзита, но не мы. Мы транзитная республика, мы от этого получаем хоть небольшие, но какие-то деньги. И мы понимаем, что Россия нас таким образом толкает впереди себя, чтобы мы запретили, мы не пускали. А в то же время через прибалтийскую границу и другие пограничные пункты, они увеличивают этот транзит. Возникает вопрос, они что, хотят закрыть Беларусь как транзитное государство? Это же наш ресурс. Мы этого допустить не можем. Мы все транзитные грузы отработали механизм, сопровождаем до границ Российской Федерации, ГАИ под конвоем, передает России, но они уже пускай там запрещают, если они хотят не допустить транзита. Но это, еще раз подчеркиваю, нарушение всех норм международного права. И нам не стоит в это втягиваться. Третье. Мы договорились с партнерами России, что не будем, как я уже сказал, страдать от введенных ответных экономических санкций в отношении Америки и Европы. Нам, дай Бог, бы вылезти из тех санкций, которые применены против нас. Мы же не можем присоединяться к санкциям и ухудшать свое положение. И так у нас хватает проблем.